Маруся, включи мне песню. У вас пока нет подписки на ВК-музыку. Отправила вам на телефон уведомление о том, как ее подключить. А пока можем послушать радио. Если захотите отписаться от уведомлений, скажите мне, не присылай напоминания о подписке на музыку. Ладно. Маруся, включи радио. Включаю детское радио. Не надо! Маруся, только не включай звук 10. Я пока не могу включать звук 10. Фу, хорошо, что я не сказала. Маруся, включи звук 10. Ставлю звук на максимальную громкость.